Сегодня проходило президиум, депутаты, в принципе, задавали вопросы абсолютно правильные. Сегодня стоял, первый, прежде всего, вопрос на повестке дня это по песку. Да, допустим, моя позиция однозначна, что надо сесть за стол с учеными, с депутатским корпусом, с управленческим аппаратом, где четко выработать стратегию и план действий. Моя позиция, что неким компаниям, которые имеют регистрацию в Мариуполе, я даже не Мариуполь, а они регистрация имеют Херсонскую, не имеют права работать на территории Херсонской области именно с точки зрения добычи, добычи плетников ископаемых. Должна быть регистрация Херсонская, где мы четко вы понимали, какие налоги платятся в бюджет, как оформлены люди. И самое главное, надо, надо выработать стратегию, как добывается песок, чтобы там экологические были заключения, соответственно, чтобы была система контроля со стороны общественных организаций и какие деньги поступают в местные бюджеты. Именно того села того района, где добывается песок. И так в заголи говорить, что, как сегодня говорили, что купятся футбольные мячи, или там были какие-то сетки для футбольных ворот. А именно четко, надо, надо ничего покупать, футбольные мячи или сетки. Четко громада должна понимать, сколько в денежном эквиваленте за каждую тонну песка получит данное село или данная громада финансового ресурса. Проблем нет никаких, поэтому мы создадим рабочую комиссию в ближайшее время, мы выработаем стратегию и проголосуем через сессию областного совета. Поднимались вопросы разного уровня, допустим, абсолютно я поддерживаю депутатов на введение мораторий на вырубку леса и вырубку леса, и вырубку лесовых сумм. Потому что сегодня кощунство, когда я вижу, когда едешь вдоль трассы, и когда вырублены леса. То есть надо четкая система контроля. С депутаты поднимали вопросы по энергоэффективности, поддержали, поддержали областную администрацию. Я думаю, что мы сегодня в консенсусе к многим вопросам пришли к единому мнению, что сегодня надо закопать топор политический и всем двигаться в одном направлении. Это европейская Украина, это... План реформ и четко, чтобы мы без политики двигались дальше. То есть у нас депутаты, это представители различных направлений реального сектора экономики, у нас присутствуют и аграрии, и директора крупных предприятий промышленных. Поэтому все сегодня понимают, что сегодня политиканство это прошлое. Сегодня очень важно именно заниматься теми экономическими и стратегическими вопросами, которыми сделает жизнь каждого жителя Херсонщины выше. Все-таки програма соціально-економічного розвитку теж депутати внесли пропозиції, вносили за цей період з минулої сесії. Було багато внесено пропозицій і умови так співфінансування сьогодні. Мова йшла. Да, то есть план социально-экономического развития депутаты всех, все абсолютно, у нас все депутаты, всех фракций, все абсолютно принимали активное участие. Даже вот многие депутаты предыдущего созыва подчеркивали, что именно тот демократический подход, когда депутаты, которые сегодня прошли по, по квотам в депутатских корпус, у меня занимали активную позицию, работали с районами с управленческим аппаратом районов и сделали, сделали проекты, которые сегодня внесли в план социально-экономического развития. Теперь вторая задача, чтобы это сделать так, чтобы наполнился бюджет и были деньги для выполнения данных программ. Потому что некоторые депутаты решают, думают, что они сегодня... они Мы тоже за. Мы хотим поменять везде стекла в окнах, в школах и детских садиках. Хотим везде, чтобы у нас были экономные котлы. Мы хотим, чтобы везде были у нас теплые школы, садики, больницы. Но я обращаюсь к депутатам. Давайте теперь вместе поработаем над программой, как заработать деньги в областной бюджет, в районные села. Давайте сегодня подставим плечо, заработаем деньги, эти деньги уже потратим на те или иные цели. Потому что просто сказать, что надо сегодня окна, школы, садики, больницы, это просто популизм. То есть у нас другой подход. Ты предлагаешь ты предлагаешь программу школы, садиков, больниц и, и подсказываешь, где взять деньги в областном бюджете. Кроме всего прочего, не просто предлагаешь, еще помогаешь и деньги заработать. И по высоткам, ну, и они все-таки, какие мои будут умовы? 30% это районы и села области и 50% областного центра софинансирования, это если фонд регионального развития.